Яков почина много прегрешений моих спасе, и люте погрузихся согрешеньми моими. Дашь мне руку, яко Петрови, и спаси мя, Боже, и помилуй мя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Яко помышлени лукавыми, и делы осудихся спасе, мыслями даруй обращения, Боже, да зову спаси мя. Благодетелю благи помилуй мя. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Богу блаженная отроковице и пренепорочная, скверна мя суща и окаляна от деяний безместных и скверных помышлений, очисти мя окаянного, нескверная и чистая, всесвятая Мать и Деву. Владыко Господи Иисусе Христе, Ты си помощник мой, в руках Твоих есть аз, помози меня, остави меня согрешить к Тебе. Яко заблужден есть, не остави меня последовать воле плоти моей я. Не презри меня, Господи, яко немощен есть. Ты весь и полезный мне, не остави меня погибнуть и грехи моими. Не остави меня, Господи, не отступи от меня, яко к Тебе прибегу. Научи меня творить волю Твою, яко Ты си Бог мой. Исцели душу мою, яко согреших Ти. Спаси меня ради милости Твоей я, яко пред Тобою суть все истужающими. И не есть мне иное прибежище, токмо Ты, Господи. Да постыдят субо все восстающие на мя и ищущие душу мою, еже потребить ее. Яко Ты си един сильный, Господи, во всех, и Твоя есть слава во веки веков. Аминь. И мир Тебе, душе, ожидает, и судья хочет Твоя обличить, и тайная, и лютая. Не пребуди убо в здешних, но предвари вопиющий судей. Боже, очисти мя и спаси мя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Яко прегрешеньми многими и язвами безмерными, облежим есть спасен, согрешая и молю Твое благоутробие Христе, врачу недугующих, посети и исцели, спаси мя. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Душе моя, что не ради воживешь и ленящийся, что не печешися о злых, и же соделала еси в житии, очися и справитися, прежде даже дверь не заключит Тебе, Господь. Богородице, притецы,
припади возопи, упование ненадеемы. Спаси мя много тебе прегрешивша, Владычице пречистая. Господи святый, вышних живый и всевидящим Твоим оком презирая на всю тварь, Тебе преклоняем выю души и телесея, Тебе молимся, святые святых. Прости руку Твою невидимую от святого жилища Твоего и благослови вся ныне. И прости нам всякое согрешение, вольное же и невольное, словом или делом. Даруй нам, Господи, умиление, даруй слезы духовные от души в очищении многих наших грехов. Даруй велию Твою милость на мир Твой и на ныне достойные рабы Твоя. Яко благословенное и препрославленное есть имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Оком благоутробным, Господи, видишь мое смирение, яко по мое жизнь моя издевается, и отдел несть мне спасения. Сего ради молюся, оком благоутробным, Господи, видь мое смирение и спаси меня. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, яко суди предстоящу, попецися душе, и страшна годне час помышляй. Судьба не милости есть, не сотворши милости, возопи уго Христу Богу, сердце вече согреших, прежде даже не осудиши, помилуй мя. И ныне и присно и во веки веков, аминь. Страшного Твоего и грозного, и неумытного суда Христе, во уме прием день и час, трепещу, яко злодей, туда дела и деяния имея лютая, я же едина суде, як прилежно, тем же страхом припадаю тебе, вопия болезненно, молитвами рошия тя. Много милостиве спаси мя. Господи святый, и же вышних живый, и всевидящим Твоим оком презирая на всю тварь, Тебе преклонихом выю души и телесе, и Тебе молимся, святые святых. Простри руку Твою невидимую от святого жилища Твоего и благослови вся ныне. Яще что к Тебе согрешихом волею и неволею, яко благи человека любез Бог прости, даруй нам и мирная благая Твоя. Твое бо есть те же миловать и спасать, и Боже наш, и Тебе славу высылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, во веки веков. Аминь.
яко блудница припадаю ти, да приму оставление, и вместо мира слезы от сердца приношу ти, Христе Боже, да яко оную ущедриши мя спасе и подаси очищение грехов, яко оная позову ти, избави мя от тимения дел мои. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Почто не помышляешь, душе моя смерти, почто не обращаешься прочее, ко исправлению прежде трубы глашения на суде, тогда несть время покаяния, прими во уме мытаря и блудницу, зовущая согреших ти, Господи, помилуй мя. И ныне и присно и во веки коми, яко превосходящая воистину Рождеством Твоим силы небесные, Пресна Дева Богородице, и же Тобою Божеством обогатившися, непрестанно тя величаем. Благодарим Тя, Господи Боже наш, спасение наших, яко вся Творишего благодеяния жизни нашей, яко упокоил еси нас в пришедшем ночном времени и воздвигл еси нас от ложей наших, и поставил еси нас в поклонение честного и славного имени Твоего. Тем же молимся Тебе, Господи, дай нам благодать и силу, да исподобимся Тебе петь разумно, и молитесь непрестанно, и вынук Тебе зреть, и Спасителю и Благодетелю наших душ, страхом и трепетом свое спасение действующее. Услыши, убой, помилуй, благоутробни нас, сокруши под ноги наши невидимые ратники и враги. Прими я же по силе наше благодарение, дай нам благодать и силы во отверзение уст наших и научи нас оправданием Твоим. Яко что помолимся, яко же подобает невемы. Аще не Ты, Господи, Духом Твоим святым наставишены. Аще же что согрешихом даже до настоящего часа словом или делом или помышлением, волею или неволею, ослаби, остави, прости. Аще бы беззаконие назреши, Господи, Господи, кто постоит. Яко у Тебя очищение есть, у Тебя избавление. Ты си един свят, помощник крепкий и защититель жизни нашей, и Тя благословим во все веки. Аминь.